А у нас экзамен. Девочки красятся в другом зале. Некоторые уже накрасились. И уже красивые тут. Здесь сейчас высадятся родители и комиссия. И будем созерцать. Туда ближе к окошку или к влеви? Ближе к окошку, правильно, Василия? Да. Передай привет всем. Всем привет. Она жива. Да, но я не буду делать Вы размялись уже? Нет, мне надо еще сделать. Последние нет, штрихи. Нет. Когда любишь современные. Нет. Когда нет. очень любишь современные. Экзамен, кстати, по танцам. По современным. Вы как незнакомые такие. Кто это купил? Да. Да. Гончарова с юмором. Она сказала, ты единственный, который просто был. Так может вытащить этот цветочек? Я не знаю, как. Я бы вытащила. его. Он какой-то не камельфо вообще. Настя, иди сюда. Ну все, так получше. Конечно же. Мы спасли букет, Маш. Мы спасли букет. Молодец. Ой, смотри, мы сейчас не снимаю. Не снимаю. А ты сейчас, да, перестарается еще. Так получше, да. А зачем ты вчера мыла голову, чтобы сегодня килограмм лака вылил? А вам слабо. Ольга Юрьевна, это все на современное деление абитуриента? Да. Прикольно. <голес> <голес> Что у нас тут в кадре. Вот это букетик. Ну, юрьевна это, наверное, в вашем вкусе девочки, вообще, да, подобрали? Вообще, они знают. Они же да. знают ее болезнь. Класс. Эм, зимой они знают, что я люблю гранат, они носят мне гранат а летом вот. клубнику и чернику. Берем. Мама, музыка, немец, Юля, зачем ты Раз, Я не Раз, два, три. Двенадцать? Конечно. Молодцы, Маленький. девчонки. Маленький. А, он выкинул Проблем. рюкзак. А, кому-то. Он такой руку рост такой бросает. Да. да. Все хорошо сдали. А ну покажи, давай. Итак, сессия 12, 11, 11, 12. Молодец. Молодец. Черкас на все лето. Лето осталось два месяца конструктор надо сложить правильно. Кому первым выходить, тот последний заходит. В тесноте, да не в обиде, да, девчонки? Да. как обычно. Все, все едут а сегодня домой? Надо? Сегодня все разъезжаются а по домам? Ты завтра? Я сегодня. А где его Она уже домой поехала. Она не едет.

Ноги укрываю, когда Может она болеет, я ей, значит, ужины готовлю, вот, одежду вместе с ней, тушь вместе хожу. Будем втроем, конечно. Мы договоримся, господи, мы сейчас приедем. В следующем году девчонки должны жить в одной комнате все подружки. Что, что? Как Маша кушает, так две мультипарки хватит. Не, не переживай, не правда, Маша. глаза мне тут уколола немножко. Маша мне вчера рассказала одну кул-сторс. Cool Какой? Расскажи и ты. Какую? Пробегать. Не, не надо, зачем? И вот он Леня, Машин парень, о котором я, конечно же, знаю, конечно же, давно, как только они начали встречаться. Мне Маша об этом сказала, поэтому никакой тайны, секрет от меня не было. Мне просто все в директ пишут и скидывают скрины с Машиных историй, где Маша с парнем. Ну неужели вы думаете, что Маша от меня могла скрывать, что она познакомилась с парнем и встречается? Леня учится с ней в одном колледже, Леня старше, познакомились они на соревнованиях во Львове. Ну а в следующем влоге вы увидите, как мы собирались в Черкасы. Маша на все лето переезжает в Черкас. Все вещи нужно было забрать из общежития, потому что она будет жить в другой уже квартире с сентября месяца. И вещей было очень много. Леня нам помогал это все загружать, переносить с квартиры в машину. Спасибо ему за это. Но об этом в следующем видео. Подписывайся на канал В. Виктория.